Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала. Сегодня я хочу снять видео о пустых баночках закончившихся средств в отпуске в Турции. Мы сегодня еще накануне вылета, практически через сутки у нас будет вылет, и поэтому я хочу подвести небольшой итог. В отпуске у нас закончились немного средств, но они очень были эффективны. Вот это вот мыло из мужской линеечки от компании Oriflame очень помогало нам. И руки мыли, и стирались им. Вот, очень хорошо мылится, пенится, отмывает все. Все, что такое свежие, скажем, пятна. Здесь 100 грамм. Классный продукт и приятный аромат. Далее воспользовалась маской для лица. Вот такая вот питательная маска молочный протеин от L-Skin. Хорошее оформление, маска с хорошим лекалом, самым обычным, хорошо легло с разрезами и помогло все быть расправлено на лице. И прекрасно увлажнила, напитала кожу лица. Раздражение не вызвала, классная, хорошо работающая маска. Далее, палочка-выручалочка, это вот такой пантенол крем 5%. Вот этот вот тюбик спас нас, помог избежать и восстановить нашу поврежденную кожу от ожога, солнечного ожога. Все равно, как бы мы ни спасались, немножечко мы не убереглись, и какие-то критические моменты с нашей кожей наступили. Этот крем спасает, поэтому если вы тоже едете в отпуск, берите его, берите пенку пантенол, хорошо работает, могу рекомендовать. Закончила я курс от компании Faberlic, Мастоп, принимала его, а здесь уже последние дни решила закончить, прям курс не бросать, потому что 3 месяца принимала, не совсем удобная дозировка в этих упаковках. В компании Faberlic приходится приобретать много упаковок, ну что поделаешь, главное здоровье. Закончилась у нас практически гель для душа от компании Faberlic. Вот такая линеечка лимитированная зимняя, морозные ягоды. Здесь уже практически, видите, на самом дне осталось. Такой кремовой консистенции, приятная отдушка, карамельная, ягодная, сладенькая. Хорошо мылился и помогал справляться с загрязнениями на коже. Кожу не сушил, раздражения не было. Классный продукт. И, конечно же, 2 средства, которые закончили мы из отельной косметики. Это кондиционер для волос и шампунь. Шампунь не густой консистенции, более такой прозрачный, а кондиционер кремовой, белой консистенции, белого цвета точнее, и немножечко у него аромат лимончика. Прекрасно подходил моим волосам, промывал хорошо. Также у меня дома есть несколько экземпляров из прошлой поездки, и меня тоже они очень-очень радуют. Даже с моей водой домашней прекрасно воздействуют на мои волосы. Вот такие вот пустые баночки у нас были. По-моему, это все. Так, сейчас я вспомню, может быть, что-то я еще упустила. Также еще добавлю, что закончили вот это средство. Солнцезащитное 50 SPF. Прекрасный продукт. Выдается с помощью вот такого дозатора в виде спрея, в виде жидкого такого молочка. Хорошо распределяется по коже. И защита от него, от солнца вообще 100%. Классный продукт. Понравился. Очень-очень. Хватило надолго. 200 мл. И закончился дезодорант стик свежести и защита от Рексона. Прекрасный продукт. Здесь 30 мл. Приобретала его в фикс прайсе. Вообще хватило как раз на самый отпуск. Единственное, что раньше мне казалось, что более надолго его хватало. Наверное, скорее всего, теплый климат способствовал тому, что расход его был более такой сильный. Не такой экономичный, как в холодных наших краях уральских. И немножко он бывало скатывался. Вот так вот. Такой вот отзыв могу оставить об этом продукте. А так, то, что он при активной двигательной физической нагрузке
выручал, и при такой температуре плюс 43 градуса проблем не возникало. Поэтому берите на заметку. Спасибо вам за внимание. Всем прекрасного настроения. До новых встреч. Пока-пока.